научите. А можно, Мама, можно я буду сейчас делать? ты будешь А можно я буду... Несколько уроненных колечек и все. И каждый научится. Роман Сергеевич, а можно я буду делать посложнее улиточные? Я просто не умею обычно, улиточные хочу. Это что? Я откуда Это знаю? вот просто Сколько сделала? 30. А у тебя сколько колечек упало? Одну у меня Нет, упала. 2. Тогда сколько нужно сделать? 60. Поехали. Штрафы нужно платить вовремя. Иначе пени капают.